Расскажите мне, пожалуйста, такую вещь. Почему все говорят о плюсах кошек? Почему никто не говорит о минусах? Почему никто не говорит о том, что везде шерсть? На столе шерсть, в еде шерсть, на голове шерсть, везде шерсть. Почему никто не рассказывает о том, что у вас просто вся подранная мебель, о том, что можете быть подраны и вы, о том, что может попасться кошка просто таким говно характером, что она просто не захочет, чтобы вы ее трогали? Почему об этом никто не рассказывает? А почему никто не говорит о том, что она может вам нассать на постель, на тапочки, везде, она может нассать вам везде, только потому что вы ее не устраиваете. Почему?